Всем большой привет. Я рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня я хочу приготовить макарон на итальянской меренге. И этот рецепт по рецепту Пера Эрме. Для макарон понадобится... У меня тут уже миндальная мука и сахарная пудра. Просеянная. Просто заранее просеял, чтобы время времени занимать. И я просеиваю э, раза 3-4. Пусть это вас не смущает. Я просил, чтобы насыть, насытить как сказать, и воздухом кислородом, но и убрать те крупные частицы, которые могут присутствовать в миндальной муке. Дальше у нас идет сахар. У меня тут идет первая часть белка и вторая часть белка. Здесь я уже заранее подкрасил, это у меня идет сухой краситель, чтобы маленько оно развил, ну, развил, получается, белками. Здесь у меня соль и лимонная кислота. Оно послужит дополнительным, как сказать, абразивом для вспомогательными частицами для сбивания белков и вода. Теперь пройдусь по некоторым моментам. Белки обязательно комнатной температуры. Достаньте его заранее. То есть это у вас за 2-3 часа. Я в основном всегда Заранее, но вечером вытаскиваю и на следующий день, то есть они прекрасно себя чувствуют. Никогда не состаривайте белки, когда говорят, там, чуть ли не неделю в холодильнике держать. Это опасно для развития бактерий. Просто достаньте заранее, за, ну, как я говорю, на вечер или там за 4-5 часов, чтобы они вот были комнатной температуры. По поводу миндальной муки. У меня тут идет мука один. Это турецкая марка муки замечательного качества. Муку. Эту. Ну и здесь краситель у меня идет вот такой гузман. Это зеленое яблоко называется. Миндальную муку. Краситель. У меня будет еще сегодня вафельная крошка. Все эти ингредиенты я покупаю в магазине, купив фисташки. Ссылку на магазин я оставлю под видео. Переходите и заказывайте. Магазин, ну прям замечательный, как сказать, рай для кондитера. Там и ингредиенты, там и инструменты, и сопутствующие товары для творчества, кондитерского, конечно, творчества. Так что ссылку я оставлю, переходите, наслаждайтесь, а мы приступим. Да, друзья, забыл пару моментов еще указать. Смотрите, для замеса макронажа, для макронада, как правильно, берите лопатку с усилением. У меня тут идет металлический штырь. Вот такая лопатка, которая икеевская, она не подойдет, она у меня, видите, уже сломанная, я его туда вот... То есть вы его только замесите, с первого раза оно у вас просто пополам разломается. Берите прям с усилением, потому что макронаж нам будет, нужно будет прям с усилением замешивать. Такая лопатка не выдержит. Далее, про взвешивание ингредиентов. Приобретите вот такой вот микровесы, ювелирные весы, как его обычно называют. С точностью сюда 0 там, сотых граммов потому что или 55 граммов белка, или 0,4 грамма соли вы обычными бытовыми весами никогда не взвесите. Также про термометры. Для того, чтобы сделать сироп, приобретайте термометр с щупом, потому что вот такие термометры, пирометры, они показывают температуру поверхности, то есть то, что у вас там пар. И так как оно у вас будет кипеть и парить, то он у вас очень сильно обманет. И это потом повлияет на сам, саму меренгу. Поэтому вот этим мы тоже сегодня будем пользоваться. Но этим я буду измерять температуру самой меренги, чтобы потом добавить макронаж. Поэтому вот такие, не обязательно, прямо чтобы вот такое было, но просто шупом. Вот такие весы, они продаются в Икее. Там, по-моему, рублей 200, 300 или 400 стоит. То есть можете посмотреть в Икее. Вроде бы все. Все моменты сказал. Теперь точно приступим к приготовлению. Что, друзья, начнем. Первым делом кастрюлю с толстым дном. Всегда добавляйте сначала воду, потом только сахар. Никогда не делайте сахар, а потом сверху воду добавляем сахар и смотрите сейчас я <laughs> расскажу все мои действия дальше я просто буду показывать потому что будет шумно как будет миксер работать будет индукция будет шумно плохо слышно поэтому я просто сейчас расскажу как я все мои действия дальше буду, э, смотрите что будет то есть я вот здесь у меня сироп будет вариться вариться он у меня будет до 118 градусов как только температура достигнет сиропа у меня 110 градусов, я включаю миксер. Тут надо уже смотреть по вашему миксеру, мощности вашего миксера. Если у вас слишком мощный миксер, то можете дождаться до 114, потом включить. Главное, чтобы белки, как взбивать, чтобы к тому моменту, когда будет 118 градусов, вы будете вливать сироп, чтобы белки были, знаете, взбиты, как пивная пена, то есть чтобы жидкой части на дне не осталось, полностью превратить в пенное состояние, вывести, как сказать, в пенообразное состояние белка. Вот. То есть как 180 заливаем. И тонкой струйкой по краю чаши заливаем. Все, что остается, ничего не шкребем. Вылилось сколько? Столько вылилось. И потом, как только сюда вылили, и все, оно забивается. В этот момент я начинаю тогда замешивать сам макронаш, делать макронаж. И к тому моменту, когда оно уже будет практически готово, температура белков в этот момент как раз и мне понадобится пирометр, потому что я буду взбивать до 32-33 градусов белки. То есть до этого момента они у меня будут взбиваться, И, наверное, все. Дальше уже практически вот когда вот оборудование все уберу, уже будет показывать, как что делать. Поэтому все, я сейчас это все включаю и смотрите, как что. Меринга моя сбилась видите какой как сказать живой то есть она как трясущийся хвостик то есть она не колу а вот прям. все Надо постараться максимально с венчика сбить меренгу, вот так сказать, каждая капля дорога. Теперь в эту часть я ну, где-нибудь. Одну треть меренги. Пока что, чтобы облегчить марципановую часть. Пока надо с усилием прям размешать, чтобы не были вот, знаете, как проблестки вот этих вот частей. Вот сух плотной части марципана. Здесь надо будет маленько приложить усилия. Часть размешали, теперь уже <coughs> остаток мериноги. равномерно распределилось. Также с лопатки. Я долго теперь не размешиваю а вот просто как посмотрели что полностью все размешалось то есть нету никаких плотных частиц белок полностью то есть милинга белая часть полностью распределилась и все э, однородная однородный цвет на этом можно заканчивать то есть видите она у вас и лента но такой знаете как бы э, как сказать плотная, не жидкая прям лента стекает, а вот такой с неохотой. Вот на этом этапе размешивать больше не нужно. То есть все готово. Потому что чем больше вы размешиваете, тем больше она получается разжижается, но это потом будет на самом мясе. Теперь все. Перекладываю мешок. Тут у меня идет 8 миллиметров диаметр. Отсаживаю я на тефлоне. Я на силиконе не работаю. Не скажу как. Потому что я один раз был горький опыт силикона. И на этом я больше не рискую. Пергамент вообще никогда не делаете. Это вы просто испортите весь свой продукт. Вот самый лучший вариант это тефлон. И здесь у меня идет уже трафарет. И тут у меня 4 сантиметра По вот этому. У меня получается выходит около готовых 30 штук. И теперь отсаживаю. И отсаживаю, смотрите, держим за верх, чтобы рукой подавать, и за нижнюю часть, чтобы ввести вот так, мешок не надо брать, чтобы лишний раз не греть а, тесто. Все, отсаживаю. Все, друзья, отсадил, теперь вот эти моменты можно просто пальцем, сейчас я возьму новенько воды, чуть больше выровнялась я еще немного это не обязательно просто постучать по дну все выровняю теперь я еще хочу сверху у меня есть такая такие вафли бельгийская чуть-чуть Все, теперь отправляю на сушку. Это где-то минут 30. И сушу я в таком, знаете, месте прохладном. Это у меня я ставлю на подоконник и открываю вот на проветривание окно. И получается это как раз там холодным. То есть в, жарком помещении лучше не оставлять сушить, потому что это плохо влияет потом в дальнейшем на мяч. То есть сейчас отправляю минут на 30 на сушку первая партия как испекется, покажу, каким получается. Ну и, друзья, пока мои макароны сушатся, приготовим для них ганаш, потому что ему тоже нужно будет а, стабилизироваться. И для ганаша, для ганаша нам понадобится, у меня будет пюре макару, маракуя, это у меня пюре маракуя, у меня идет с косточками меня это не смущает. Если у вас будут и можете избавить от косы. Также можно не обязательно мороко, а любое другое пюре. Масло сливочное, а обязательно комнатной температуры и не менее 82%. Здесь это важно, потому что это будет на вкус влиять. И у меня тут идет белый шоколад. У меня это шоколад зефир, баре зефир. Тут идет 34% процента масло и он менее сладкий и как раз раскроет весь вкус самого маракоя первым делом нам нужно растопить шоколад я это буду делать в микроволновке импульсами все друзья шоколад растопил теперь мне нужно будет еще подогреть пюре мака маракуя почему-то макароны, макарон маракуя до 80 градусов. Также буду его гореть в микроволновке. Все, друзья. Пюре мое тоже разогрелось. Теперь добавляю это все к шоколаду. И сюда же отправляем масло понадобится такой блендер. Сейчас будем это все пробивать еще погруженным блендером. Все, ганаш готов. И повторюсь, если у вас также будете делать с и смущает эти черные косточки, можете процедить. Меня это устраивает вполне, меня не смущает. И чтобы стабилизироваться, я переливаю вот такую большую емкость. Где-то толщина получается сантиметр там что чтобы равномерность <связывается> как бы за кристаллизовался стабилизировался и это все я накрою пленкой на стабилизацию, это где-то час понадобится, и проверяем как мы, если пленку или пальцем чувствуете, что уже плотно, и пленку начинаете отодвигать или отдирать, и хорошо отстает от ганаша, значит все готово, то есть через сильно много тоже не а, а, оставляйте, чтобы потом, в дальнейшем ганаш уже полностью стабилизировался между двумя половинками макарона. Ну и что, друзья, макарон мои готовы. Сейчас. Все, выпекались они у меня 20 минут. Здесь у меня одна пошла с проколом. Это я когда Воду палец мочил и водой, э, ну, чтобы они ровные были. Видите, когда сильная влажность, она из-за этого получается, получается вот первая, одна, вторая, у я с на мокрый был, поэтому лучше не делать. Когда вы отстукиваете, они тоже от этого выравниваются. Еще плюс потом дополнительные в духовке. И сушились они у меня получается 30 минут, как я и говорил, в прохладном месте. И в духовке... И да, заранее, пока не высушится, включайте духовку. Тут надо смотреть, выбирайте температуру, у кого как, у кого какие духовки. Конвекция, не конвекция, у меня нет конвекции. Начинайте со 100, можете 35, со 140 и до 170. У меня 150 градусов. Было раньше дело на 130, на 135, но у меня не, то есть, получались такие не очень. И вот я нашел себе самый оптимальный вариант градус это 150 и они у меня при 150 градусов моей духовки повторюсь у всех разные духовки в моей духовки они 20 минут готовятся все теперь буду два волнительных момента сначала отлипание как они отходят от тефлона Потому что, видите, бывает, что прилипают. Все, друзья, сейчас в кучку соберу всю мою полянку. И Вот как это все получается. Дождемся, пока стабилизируется ганаш, и соберем. Ну, Все, друзья, <coughs> ганаш мы готов, Плотные косточки такие выглядят ну, прикольно. Теперь осталось самое последнее. Вот они мои крышечки. Печь. и отсаживать я буду сегодня просто каплями. Можно также круг колодец и посередине, если есть другая начинка, можно другой начинкой. Я просто буду такими каплями. Все. Просто. И вот такое. Я вот так все сделаю и в холодильник на окончательную стабилизацию и вот друзья какие макароны получились уже подымать так сильно показывать не потому что нужно чтобы как они положились чтобы лишние движения Потому что это потом повлияет на вот эту саму, как сказать, склейкость лично вижу. так что вот рецепт вам макарон на итальянской меренге, ну и сам ганаш. Так что да, это покажется, то я скажу, что это не просто, тут нужен опыт, но с опытом как раз и приходит, то есть с практикой приходит и результат. Что пробуйте, экспериментируйте, будут вопросы, пишите под видео, отвечу по возможности, по ингредиентам. Я оставлю под описанием сайт магазина Купи Фисташки. Так что муку смело приобретайте там. Проверенный источник, проверенное место. Я уже, наверное, где-то около года только там его и покупаю. А на сегодня у меня все. Чтобы не пропустить новое видео, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Я желаю всем хорошего дня, успехов в опыте над этими капризными пироженками. Всем пока.